А з нами цей славно звісний Андрій Мичов, голова лапу... Департаменту диванної Сотні. Да, нашого голова Департаменту диванної Сотні нашого університету, який знає дуже багато таких студентських моментів ставлення до різних періодів. Андрій. Ну ні, давай устраиваємо КГБ, ти знаєш, буду зараз список, список осіб, да, які там щось роблять в інтернеті. Так, да, приємні кадри, приємно вспомнівати, жутко. Хотя... Ты и шел то не Я не шел к министерству, еще тебе говорил. А, я, я смотрел я... это как-то... Смотрел. Как же это получилось? А, сразу все, кто первый приезжал, сразу все скидывали видео на эти самые, на компьютеры, на ноутбуки. Ну, и я тогда смотрел, да, и в интернет, по сути, сразу пошло, виде... пошли видео. Ну и плюс новости же были тогда. Я помню, нам активно, спасибо им большое, помогал канал 1 плюс 1 на тот, на тот момент. Так, да? так, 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 было так. Они так. прошли вместе с нами от начала до конца. Я, насколько я помню, они уже были... Дима Фурда. Да, Дима Фурда был. Спасибо Фурда. ему большое э, за то, что он адекватно освещал события все-таки. Они уже 24-го были тогда. Для меня тоже основная часть революции началась 24-го, потому что 23-го такой жуткий хаос, жуткий вот хаотический процесс. Туда-сюда, сюда, туда, какие-то собрания, какие-то решения. Ну вот, 24-го. Я прекрасно помню, когда я пришел и Слава Богу, я вот живу недалеко, я ушел где-то из ректората часов в 5 утра, наверное, проснулся благополучно, я не мог заснуть, потому что я заснул, проснулся в 6 и двинулся в университет. Тогда еще ничего не работало, ничего не ходило. Пришлось как-то на метро добираться набираться до метро. Я пришел, смотрю, уже кучу народу. Мы реально ну, за один вечер собрать 4000 человек за один вечер не знаю, по, по общим там сравнениям да, с какими то происходящими не только у нас событиями много ли это или да. мало да но 4000 человек для нашего университета который всегда был таким замкнутым, замкнутой территорией да это очень много это очень много по персонажам революции по ее лидерам ваши субъективные враждения суждения по Андрею. Объективное мое суждение, С да? Боже, когда, конечно, ну или субъективное, как кому, каждый воспринимает по-своему, да, абсолютно. А -а -а -а. а, дело в том, что когда я попал на институт обогмольцев, когда уже понял приблизительно, что и как происходит, и почему это происходит, даже, наверное, не так. Да, Вову избрали секретарем, хижняк тогда, тоже метался, да и Досенко метался. И мы он, метались, все, мы все метались. Да. Э, Как-то все стало на свои места, уже более-менее в ректорате, да, когда Виктор Евгеньевич сказал свою первую речь. Все его так дружно поддержали. И, в принципе, на тот момент, до определенного момента, таким лидером, даже если, может быть, не лидером, а лицом революции был он. Потому что хотелось бы сказать, что мы все были лидерами этой революции. Так. От Велика до, до Мала, да до, до, каждый внес свою лепту, частичку, можно сказать, души в эту революцию. Поэтому, с моей точки зрения, главными лидерами были студенты в этот Старший, на тот момент. На тот момент На, момент, этап, на тот сказал, момент. Молодыми, ну, революции. и лицом до да, революции. На тот да. момент был, конечно же, да. Виктор Евгеньевич Досан. Как сменилось да вот ваши для меня, для меня все изменилось как-то в один прекрасный момент после после э, того, как уже назначили исполняющим обязанности Екатерину Николаевну, да, mm -hmm. пошла какая-то не то чтобы такая откровенная желание дележки мест и шкуры неубитого медведя, да начались непонятные выпады в одностороннем порядке в одностороннем порядке, да, потому что в принципе Екатерина Николаевна вполне такой спокойный человек, ну в общем-то, да, разозлить с каждого можно, да, но на тот момент она такая вот выражала достаточно спокойствие, в принципе, что мне понравилось на тот момент времени, да, когда действительно нам нужен был кризис-менеджер, который это все мог разрулить, она а с этой с этими обязанностями справилась полноценно. И Виктор Евгеньевич занял для меня какую-то непонятную позицию. Абсолютно непонятную, потому что он просто пропал. Mm -hmm. Когда продолжала работать комиссия, на которую делалось давление огромное, да, со стороны неизвестных людей, когда сын Москаленко лично, один из лично угрожал мне, что я за все отвечу, когда опять-таки нам были какие-то поступали звонки, поступали звонки из рая делов и прокуратур, что у нас это нас берут там ли не в тюрьму. Опять-таки, был список. Так называемый, мы называли список э, Мишалова, потому что Мишалов тогда стоял на первом месте в этом списке, да, почему-то, каким-то образом непонятным. Список Мишалова, да. И получается, занял вождающую позицию, которую для меня после знакомства с ним, таким активным человеком, достаточно, была абсолютно непонятна. Абсолютно непонятная эта позиция, как и позиция Хижняка по этому вопросу. Они, да, они отписывались в интернете, они там что-то созванивались с кем-то. Они пытались быть наблюдателями в том, что происходит. Но, по сути, получилось то, что получилось. Mm -hmm. То есть человек просто отошел от дела. Измены есть? О, прямо такой в лоб вопрос. Изменения есть. Работать, э, работать есть над чем? До сих пор начиная от, э, начиная от тех же от тех же общежитий, да, заканчивая кучей вопросов э, со студгородком на Шутово, которые сейчас появляются. У а, питания чего питания выникают с дуже дивной периодичностью. нет, кстати, вот по поводу, если уже э, брать соцсети, да, наши, да. то вопрос со студгородком на Шутово появляется очень даже часто. Причем началось на все с появления вот этого дурацкого забора, который я действительно видел, который действительно дурацкий, по сути. Он не дает пройти жителям ближайших домов, да, не дает выйти жителям общежитий из дальних общежитий, которые они находятся прямо на улице. Да? То есть ты считаешь, что забор дурацкий? Да, забор дурацкий, понятное дело. Но, Но проблема была, скажем так, если... Мы собираемся делать тут городок, да, большой, mm -hmm. то это все нужно действительно делать одно большое пространство. То есть, по сути, огородить территорию как-то нужно, да? Вопрос как? Это другой вопрос. Ну, то, что зараз сейчас сделал, это правильно, или нет? Я думаю, что можно было бы сделать и по-другому, Я yeah. так откровенно. Хотя бы отнести этот забор на, на небольшую территорию от здания, потому что действительно зимой, когда ты идешь, ты на час спокойно может упасть сосуд. Так там сделано, нас чтобы они не падали. Ну вот слава богу, что они сделаны, да, но сам факт, то, что много вопросов возникает тут Студгартву. Так, питань дуже багато и думаешь, ну, питання, побільше... очень много у студентства. Как ты думаешь, ну, типа, питания, они конструктивными, или они побольше... Опять-таки, очень много неконструктивных, очень много конструктивных. Некоторые говорят о том, что вопрос с коррупцией не изменился, и три преподавателя за год это слишком мало. Ну, действительно, я понимаю Володю Моторного в том, что никто не идет и не пишет заявление. Возмущаются. Если есть... Да, возмущаются. Но враты участь приходят. В принципе, все хотят менять, да, но никто не хочет меняться. Это такая вот золотая истина, какая-то mm. у нас сложилась. Да, никто не хочет, и не говорим же, кто-то сдавать, вот как КГБ действительно да, работало. Просто если есть такие случаи, почему бы не пресечь их? Знаю огромную категорию людей, которые до сих пор платят. За... платят. Да, платят. Но ты с я ними казах, я что не люди... буду их осуждать. Нет, я не осуждаю этих людей абсолютно. Это их личное дело. Я не, не для того создан, чтобы есть чужие интересы. Да? Mm -hmm. Я считаю, конечно же, это неправильно. Но опять-таки каждому свое. Бога сказал совершенно верно то, что знание все покажет в любом случае. Дуже с тобой с Андрей, тому что ты... Ты, ты, ты мыслишь конструктивно и по момент, моментов все-таки субъективизуешь. И это уже ну, правильно. Каждый, ситуации, может казати... каждый может принести куда-то субъектив, какие-то моменты да. общие. Да? Но желательно все-таки, чтобы эти проблемы да, не освещались на уровне всего университета, например, на тех же встречах с Екатериной Николаевной, Потому что лично я из, из нескольких этих встреч был на одной. Да? Угу. Там, там присутствуют представители всего ректората. Все деканы. Собственно Екатерина Николаевна. И можно задать конкретный вопрос, например, почему этот забор стоит. Да? Екатерина Николаевна ответит свою часть, либо потом передаст ее Александру Леонидовичу Никитику, соответственно, который у нас ответственный за АХЧ. Я зрозумів. Ну, а як ти бачиш, в рамках нашого цього нового проекту по телебаченню студентському? Це покращить якби інформованість, якщо тим більше будуть реалізовуватися ті формати, які ми плануємо інтерактив, дзвінків і то іншого, можливо, це дасть якийсь вихід оцю всяких бурлинів, якийсь конструктив. Вполне возможно, если мы отвыкнем от того, что уже у нас свобода слова и хоть какая-то демократия э, зарождается, да, потому что прямо с коленка мы не могли говорить о наших проблемах, а если и могли, то как-то достаточно скована, робка и с боязнью за свою жизнь, да, по mm. сути, ну не за свою жизнь, а за свое пребывание в этом университете, то, конечно, сейчас об этих проблемах нужно говорить и можно. Э, Университетская. Уверен, что она поможет. Если опять-таки люди не будут бояться сказать в камеру то, что они думают. Ну ты же не боишься. Но я не боюсь. А ну, что мне бояться? Все. Мне бояться нечего. Все, что я мог, я перебоялся ровно год вот назад. Андрей. У меня для меня показательным было то, что у меня в эти вот в эти дни у отца день рождения семья празднует. Я пришел, сказал тост. И собираюсь и собираюсь, и собираюсь. мама кричит: "Ты куда? Имей совесть?". А отец такой: «Не, ничего нормально. Пусть его пусть молодец. Он молодец. Все нормально. Все правильно делает". То есть для меня это было показательным моментом. А по поводу телевидения для меня всегда примером такого вот интерактивного телевидения был э, российский канал Дождь. Mm. Дождь ТВ, который в принципе живет за деньги, э, за донейт, да, вот этот вот, который люди вкладывают, oh, yeah. В них пожертвования, да, начиная от банальных э, маек, заканчивая целыми комплексами, да, целыми комплексами на сайте. Для меня это было всегда таким вот примером. Ні, плохого інтерактивного телевідення. Якщо би цей в університеті абоністерті або я думаю, так. що спільно в такому форматі дождя і долученням і тебе особисто Ой, Андрій так, до цього так. процесу, ми зможемо якби, реалізувати це в нашому вузі, тому що Національний медичний університет все-таки є передовик. в Украине, среди медицинских <связанных> университетов. И я уверен, и имею эту великую веру, что он займет свое действительное место в СВИКе. Я тоже на это надеюсь, я очень, очень на это надеюсь. Притом даже где-то в глубине души я в этом уверен. потому что В глубине души почему? Потому что очень долгий путь нужно проделать. Да. Э, да. Я прекрасно вижу э, переселенцев да, из Донбасса, да. которые приехали к нам. Их уровень обучения, они говорят, что в некоторых местах Донецк лучше. Да. Хоча, казалось би, ну, я вот 6-7 лет жив з мыслью о том, що наш університет перший. Нам вбили в голову, що ми мы лучше, ми лідери. Да? А вже казалось, що Винница впереди, да. І Львов уже не думає. Тому що є куди працювати. Так, да, звісно, є куди стремитися. Разом я впевнений, що ми зможемо зробити конечно. наш університет таким, щоб ні в кого не виникало жодних сумнівів. Що він і дуже большое бажання, напослідок, якщо вже на то пошло, присоєдняйтеся того університету да. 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 І, і до університету. Інші. Займайте проактивну позицію. З нами був Андрій Мичов. Дякую за приглашення. Дуже харизматичний юнак, який, якого багато хто знає серед студентів і серед викладачів в нашому університеті за його активну життєву позицію. Дякую, Спасибо, Андрій. Дякую, що ти прийшов до нас.